меня только закончились. Они почем были? 250 рублей. Больше нету здесь никого? Единственное, будет завтра еще. Если скажешь, что приедет, я привезу. Я что-то самое полежал дома, балдел. Не, стоп. Все, обдумал. Только регулировать только серебристым кольцом. А что за маркировка вот эта? Этот 85 2.0. БЛ. Все? Спасибо. Как бы вот в этом месте может линза 800. сковываться. Кружки все мягкие. Да, абсолютно верно. Разрядился, походу, да? Там батарейка. Если блок да. вам будут отказывать, значит они или не выгодны, или они не компетентны. Тактически. Это вы понимаете. Тактически наружу. Да, я смотрю. Пластик. Скоростной кнопка. Здесь. Вот классный фонарь. Дальнобойный до безобразия. И мощный. Там тоже два. У него один режим включил-выключил. А это что за... Вход в зарядное устройство. через это. Я думал, на аккумуляторе. А он аккумулятор. Но он может работать и на батарейках, и на аккумуляторах. А чтобы аккумулятор зарядить, вход в зарядное устройство. Да, вот где выключатель находится. Но это на оружие. Да, сегодня, наверное, можно на велосипед прикрепить. Зачем изобретать велосипеды, когда есть вот специальные вещи, которые на велосипед крепятся? Расскажи поподробнее, просто. Вот это вот, у него штатно есть крепеж на велосипед. По мощности он примерно такой же. Это новая модель, кстати, да? Да. В этом году уже, по-моему, появился. Например, в качестве пары, если велосипед где-то крепеж есть. Да, тут еще есть к чему его прикрепить. Тут эти крепежи есть. А это цена какая вот эта? Так, вот такой сделайте мне, пожалуйста, еще. Спасибо. 20 тысяч ватт, это что имеется? Маркировка светодиод. Да, что-то там 20 тысяч ватт света, что ли? Что вы говорите? Да, это 20 тысяч ватт, это что это? Ну это аналогично лампе, то есть световой поток аналогично лампе накален 20 тысяч ватт. Это не мощность потребляемая, это просто аналог, по аналогии светового потока.
так я бы не стал делать. Обрезаться может только так. Зачем нужно зажигал? Курить, что ли, плохой? Но зажигал. Погружение примерно до 30 метров. 3 атмосферы примерно. Опять нет. Да, вот такой. Какой 1600? Эти 1400. 1600, но вместе с крепежом. Все вместе. Ваше дело только установить на ружье и пользоваться. Там и зарядки, и А обычные вот эта кнопки. дальность и какая? Что? Дальность. Дальность чего? Не С понял. луча. А, луча? Ну, где-то метров 600-800 примерно. 1600, да? Да. Ну давайте, наверное, возьму, откройте мне, посмотрю я еще. Ну, из этих более в этом продать, что ли, нет? Ну, он как бы такой, достаточно, во-первых, популярный, Да, уже я неплохо обкатанный, ну и в общем очень могучий. Волноломная. Значит, посмотрите, значит, обычная кнопка, зарядное устройство, блок батарей. То есть он может работать и на аккумуляторах, и на батарее. Ну и, соответственно, выносная кнопка, крепеж на оружие. Какая-то модель, скажи. Q01. А фирма это чья, наша местная или китайская? Нет, это патент вообще это Германия. Сборка Гонконг, фирма Байланд. Она такая достаточно, ну, достаточно известная фирма и неплохо очень делает. А две зарядки, да? Одна. В этой модели одна. Q01, да? Гаджет-парк, gadget.ru.
15 соток. 1800.